рассказываю еще о своем изобретении, за которое тоже надо давать премию. Мне кажется, это мало кто об этом знает. Если знаете, допишите. Короче, сфера развлечений. Если вам скучно, нечего делать, либо просто хотите развлечься, вы берете какую-нибудь палочку, либо зубочистку, но лучше не железную, да? Даже зубочистку лучше всего деревянную, да? Вот. И пихаете в нос. После чего вы чихаете. И это очень прикольно. Как будто вы бесплатную дозу чихательного табака бесконечную себе приобрели. Также это можно использовать, чтобы притвориться больным. Если сделать несколько раз, у вас пойдет, короче, насморк. Вот. И можно притвориться легко больным. Вот. Так, вот такие вот развлечения. Делать так можно несколько раз. Может даже 5-10. Ну, потом чувствительность снижается вот внутри. Вот внутрь засовывает. И как бы уже не особо действует, да. Вот. Ну, нормально развлечься можно, там, раз в день, там, по паре раз. Ну, вот. Как что думаете, можете попробовать, да, только, опять же, не железную, там, не иголкой. Вот. То есть, я еще делал, когда маленький это был, это обнаружил. И у меня, да, даже предметы в насос застревали, я думал, я повру дахер. Вот. Когда не было под рукой зубочистка, это тогда был дефицит. Вот. Так. И вроде как бы даже это полезно, наверное. Хотя я как бы узкостевой специальности врач, там, психиатр. Вот. Так что вот, что думаете, вот смотрите, вот как бы можете задонатить за такой совет. Я вам вот сейчас дарю вот пожизненный запас чихательного табака. Вот по сути, да. Да, который не вредный еще, ничего, без никотина, просто кайфуйте вот так вот. Просто палочка любая. Но главное, чтобы в носу ничего не застряло, там не слабалось только. Так осторожно, вот, да, вот, как почуете, да. Так и вовремя, естественно, вынуть надо, когда чихаете, а то бац, войдет в нос, а потом скажет, я виноват. Не, просто у меня такого никогда не было. Это в носу застревало, да, бывало, там, горошина. Так, ладно, ну вот, вступайте нам там во все ресурсы, там, помогайте, там, на Бусти подписывайтесь, там, в группу, просто помогайте. У меня куча идей еще, вот. Сейчас, может, буду заниматься так. Если кто работать хочет разбогатеть, пишите там. В общем, лучше на Бусти за 1000 сразу купите, и сразу там доступ в элит будет группа, ладно.